Копыта, копыта. Что, пишем? Всем привет, дорогие друзья, рад приветствовать вас на своем канале. Это мое первое видео, и я сразу захотел сделать его масштабным, прикольным, веселым. Она не вылетела, я ее выкину. Это очень страшно, честно, это очень страшно. Что здесь будет? Здесь будет турнир 3 волшебников. Мы с друзьями собрались, построили огромную локацию, чтобы просто постреляться друг другу салютами и узнать, кто будет из нас лучшим. Я не знаю, как будет называться мой канал, как это будет называться видео. Просто хочу весело провести время и надеюсь, что вам тоже будет весело это все посмотреть.